Сыро. В воздухе гробом пахнет. Полгода для меня гробом пахло. Эй, Чудра! Ты почему ушел из табора? А не те цыгане теперь пошли. Не те. Коня на золото меняют! И клинок, и душу. Скажи мне, Чудра, кто больше знает, дурак или мудрец? Дурак. Мудрец во всем сомневается. Хорошо быть дураком, Чудра. Много мудрости, много печали. Что я должен знать, если больше не увидимся? Не люби деньги, обманут. Не люби женщин, обманут. Из всех вин самое пьянящее – это воля. Вставай рано на рассвете и запомни, что закат приходит тогда, когда его совсем не ждешь. Живи за бар долго, и да придет твоя смерть вовремя. В честь нового 20 века, господа. Ваше здоровье. Благодарю. Швоб. Я господин лейтенант. Вы танцуете вальс? Никак нет, господин лейтенант. Положите правую руку мне на левое плечо. Есть, господин лейтенант. Проперциум. Слушаю вас.
Какой он будет, 20 век? Все спутано, господин лейтенант. Знаки зодиака очень противоречивы. Через 16 лет наступит конец света. Смотрите. В своем уме не мог подождать до завтра. Не мог. Я этой ночью забросил сети, чтобы узнать, каким будет Новый год. Теперь я знаю, он будет прекрасным. Смотрите. Господин Валент, по эту сторону Карпат таких коней не отыскать. Да и по ту тоже. Свети. Свети. Казенных не беру. А не казенных? Я сказал, казенных не беру. Не бери, дорогой, не бери. Завтра же отведем на ярмарку в Сигет и продадим их за чистое золото. Не казенных в конюшню. Погодите, вы с нами не рассчитались за прошлое. Как будем? Всегда ты за бар вцепишься в горло не вовремя. Дышать не даешь. Я желаю честного торга, господин Балент. Честный торг. С краденными конями? Я хочу пожелать твоим почтенным гостям и твоему семейству многие лета. Благодарю вас. Плохая примета входить в Новый год со старыми долгами. Алма. Пошли. Извините. Подожди здесь. Что, нравлюсь? Не очень. За остальными придешь на Пасху. Хорошо. Не гневайся. Я оставляю тебе бессарабских скакунов. Цены им нет. Многие лета. Чура, беш пошмати, коженько, ми се погава. Oh,
Слезайте. Эй! Эй! Эй, эй! Чук-чук! Не стрелять! Брать живыми! Только живыми брать! Эльгман Тоннел! Закручивай! Закручивай! Верни коней! Отпусти их ко всем чертям! Поймают! Всех поймают и ну, подходи, повесят! Подходи! Кто ближе? Подходи! Бери меня! Ну! Хоть лошадей пожалеете, сволочня цыганская! Эх, выклюет воронье, глазоньки мои фиолетовые! Висеть будешь! Сам! За ноги повесим, скотина! Сам висеть будешь! Хорошо, хорошо. Закручивай, закручивай! А? Уходить будем! Сука! Приди! Хэмальха! Догнать! Раз чему ты? Повернись. Лунная пыль. А я лунный раз убил в детстве. Лес бережет, пули не берет.
Оно не видно. Опусти левую руку. Усталость уйдет в землю. Откуда ты, Шиюри? Из Галиции едем. Ночью перешли Карпаты. Снега стоят там высокие. А здесь на Тисе лето в разгаре. Пандавьякха Чаву. Все пройдет. Эй, где ты? Где ты, Шиюри? Где ты? Чавала, да хэнти. Забару, забару, мару я в я, забару. Забару, кари кюрчал. Кайса на сту. После ты уходишь, нас забыл. Я в джидо забару. Ай, Русалинка, проснись, дурочка. Забар пришел, подарки принес. Лойку. Саре, юная патрия. Саре, юная патрия. Скажи, красивая я теперь? Страшнее смертного часа. А наша мама была красивая? Такая была красивая, что женщины гнали ее из деревень. Как увидят ее, вот такой крест делали. Не было ее красивее в цыганском роду. Значит, и я красивая. С чего ты взяла? А все говорят, Русалина – вылитая мать. Я найду мастера. Он напишет с тебя портрет матери. Маленький-маленький. Добрый день, Дадо. Говорят, люди, ты большим грамотеем заделался. Русскую грамоту знаешь, немецкую грамоту, польскую, румынскую тоже знаешь. Знаю, отец. Что правда, то правда. А я вот только по лицам читаю. Как думаешь, это легче? Да нет, отец. И пользы в твоем чтении гораздо больше. На твоем лице я вижу след смерти. Сотри его. Если б я только смог. Сколько под тобой коней убили? Троих. А я после второго бросил. И ты бросай. Не могу, отец. Не могу. Клементи Джене. Клементи Чайо. Клементи Джене. Клементи Дядя влезла за бару. Бахтука дробром. Бахтало за бару. Юлюшка, как это ты умудряешься не пролить ни капли? А я по слуху различаю.
Я и твоего коня по стуку копыт узнаю. В твою честь. В твою честь. Не гневайтесь, друзья мои, я от всего сердца и с низким поклоном к вам. Царишь деньгами окаянный, глаза твои ненаглядные. Араламби, отвернись-ка ты, милый. Подойди к стене, сыграй нам почивальную, а то у Юлюшки туман опускается на ресницы. Ну и бессовестный ты, Луйку. А ты, Юлюшка, знай, что сладостно, то и бессовестно. Ты придешь раз в году, скосишь и уйдешь. Что с тобой? Горишь ты весь. Заболел, что ли? Нет. Я пойду свежей воды принесу. Часики швейцарские, господин цыган, возьмите, не пожалеете. Малиновый звон, малиновый звон. Ну что, не насмотрелась? Часики швейцарские. Все для вас, мадам. А может быть, для кавалера?
Часики швейцарские, часики швейцарские. Баранки, баранки, купите баранки. Убери своего, да, чтобы мое сено жрет. А куда ты пошел? И меня. И меня тоже. Ай, шукар. Ай, красиво. А? Вот я все могу, а это не могу. Когда должок отдашь? За мной не пропадет. Давай, бриллиантовая, давай, красавица, погадаю, всю правду расскажу. Какой король? Хороша, хороша, лошадка. Арабский скакун. Да, вижу. А помнишь, в прошлом году в Мишкальце я купил у тебя лошадь? У меня? Да. Стоять. Конторскими чернилами красишь клячу, сволочь. На, смотри! Все у тебя. Целый год искал, собака. Ну иди, иди. Ну иди, иди сюда. Убью! Романы, зачем убивать друг друга? Нас и так мало на этом белом свете. Зачем? Спокойно, горожане, спокойно! Снимай тулуп, снимайте, говорят! Не могу, мне холодно будет. Спасите наш город от этой нечисти, господа! Спасите нас! Вы только разрешите, господин жандарм, мы его сейчас... Я попрошу без самоуправства, чтобы все было по закону! Господа, осадите. Господа, он тоже человек! Он у меня чуть часы не купил. Вот она, моя пропащая! Я бы лично спустил с него штаны и выдрал бы. Прав ли я, дорогая? Конечно, прав, дорогой мой. Я не пожалею еще серебряного таллера, господин жандарм. Отпустите его. Не уговаривайте. Разберемся. Этого тоже не мешало бы высечь. Все они одним миром мазаны. Кто хочет меня розгами приласкать? Вы? Ваше превосходительство, кур красть нельзя, гусей красть нельзя, бублики и те красть нельзя. Как же жить на белом свете, прикажете? Ваше сиятельство. Убирайся, чтоб духа твоего тут не было! Ага. Убирайся! Не будет, не будет! Спасибочки, во веки веков не забуду. Ты чей? Мы галицинские, первый день здесь. Благодарствуй, родимый. Не кради больше кур и гусей. А что же красть? Девок и коней кради. А не можешь учись ремеслу, рот наш позоришь. Морда не вышел для дел благородных. Как тебя зовут? Буча. Кто ваш бульбаша? Старый Нур. Немче Нур? Да никак не умрет. Слушай, а ты кто будешь, баро? Забар. Запомнишь? Луйку? Забар. Доживи ты, пока земля не остынет, соколик ты мой ясный. Да не луч-то сам Забар передо мной стоит. Откуда ты? Откуда? Слушай, Барок, приходи к нам в гости, души наши порадуешь. Мы ж тут недалеко, на берегу Тисы, табор разбили. Цыгане у нас бравые, понравятся. Один я. Ой,
пакость земная. От души, от сердца. Слушай, Баро, а девки у нас иконы ходячие. Андалета, друга знане, мам пирани шуканане, люди побай печинава, хоп-хоп-хоп, е паштуке, е пашманке, хоп-хоп-хоп, та-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, хоп-хоп-хоп. Je paš toke, je paš manke, hop, hop, hop. Andro verda, andro kozmane, ma piranji šukanane. Joli baba je prečinava, hop, hop, hop. Je paš toke, je paš manke, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš toke, je paš manke, hop, hop, hop. Andro verda, andro kozmane. Ma pirani šukanane, ljuli baba i prečinava, hop, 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 je paš tuke, je paš manke, hop, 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 taj, da, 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 hop, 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 je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Ando verda, andru ko zname. Ma pirani šukanane, ljuli baba i prečinava, hop, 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 je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke. С дороги к черту, поберушка! Бен, кто талал? Бэбах талал, мануш! Поверни-ка. Поворачивай. Вперед! На! Так вот вы какая. День добрый, барышни. Лицо у вас умное, барин. А кучер ваш дурак? Прости, кучер, и меня прости. Вот тебе моя рука. Если хочешь, погадай мне. Если хочешь, назову твое имя. Назови. Ай, барин, все вижу. Антол твое имя? Жить будешь долго, барин, но не обижайся на меня. Жизнь твоя будет горькой, потому что зной желаний томит тебя, а сам ты, барин, из воска. А доброго, доброго ничего не скажешь мне? Ты скажи кучеру, чтоб кнут подал, я тебя повезу. Ну? Ай, говорила я, барин, восков тебе много. Аполлодор, подай кнут. И жди в трактире. Слушай. Ну что, барышни, прошу. Чаялы, залезай! Ну, поехали! Приходи жить ко мне в имение. Отказу ни в чем не будет. Служить молодому барину? Нет, нет. Да пошел ты, барин, но! Понеслись залетные!
Добрый день, ваше сиятельство. Мы только что из Парижа получили удивительные фасоны. Последний крик моды. Прошу вас посмотреть, ваше сиятельство. Прошу вас, проходите, ваше сиятельство. Nane tohan nane gat, maki nal magayo gat, sirvich ya babalaron, maki nal magayo ron, da. Когда мы видим тебя за бар, час и миг светил, как праздник. Глаза твои колодцы светоносные. Крепок наш табор стал. Вернулся Чудра, вернулся Данила, старый солдат. Рубцы на теле его говорят о доблести ратной. И дочь он привел с собой, Раду. И небо над нашим табором светлее стало. Скажи нам, Зобар, слова души твоей. Уйдешь, а слова твои с нами останутся. Иллеса Мангав. Thank you.
оставь. Погубит она тебя, и никто не сможет тебя спасти из беды. Даже я не смогу. Оставь ее, Барро. Она же ведьма. Я из Кремня, Рада, как эта гора. Хорошо. Что хорошо? Говоришь хорошо, врешь плохо. Тьфу. На. Ну и кляча у тебя. Я приведу тебе белую кобылицу. Горячую, необъезженную, как ты. Погублю я тебя, крестовый, ай, погублю. Но! Кобылицу я беру себе. Остальные ваши. Пропал ты, Барро, охомутала тебя, бриллиантовая. Мои невестушки. Авен. Забар! Где Луйку Забар? Мы все равно поймаем его и повесим.
это будет завтра. А сегодня любой из вас может на нем заработать. Слышите, цыгане? 100 золотых за живого, 50 за мертвого. Не трогайте его величество императора Франца Иосифа II. Господин начальник, миленький, не трогайте. Где лучше забар? Где забар? Вы что, тоже не знаете, где забар? Мы расстреляем ко всем чертям всех ваших мебелей и лотерей. Где Луньку за бар? Вы слышите, цыгане? 100 золотых за живого. Не трогай колеса. Да сгори ты вместе со своими колесами. Тебе говорят, не трогай да колеса, убирайся. Трогать. Ты сейчас как вмажу, ну подожди. Сейчас ты сейчас царапайся, дурная кошка. Господин начальник, не трогайте императора Франца Иосифа II. Господин генерал, я весь к вашим услугам. Браво! Кто смеялся, дура? Я не дура, я сестра Завара. Вы дураки, раз в сундуке. Пошла отсюда! Меня зовут Русалина. Ты еще меня попомнишь. Русалина, Русалина, где твой брат? А я тоже, господин жандарм, воровать коней стану. Поймаем, повесим. Ни за что. Почему это ни за что? Мы с братом лунную росу пили. Пуля нас не берет, земля не выдает, лес скрывает, та ночь спасает. Господин вахмистр, я нашел Наполеона! Господин вахмистр, я нашел Наполеона! Приготовиться к стрельбе! Не стреляйте, господин сержант. Я прошу вас, не стреляйте, не стреляйте. Я отдам вам сына. Я отдам вам Луйку Забара. Хасьям. За что мучились? Опоздали, Бенгтавел. Ушли. Дольче, болван. Дольче. Дольче. Слушай, кто они? Сумасшедшие, что ли? Нет, брат, они артисты. Я разнюхал. 2 дня, как ушел табор. Направились, говорит, к перевалу. Будто бы в Галицию хотят перебраться. Ладно. Напрасно едешь. Поедете к Баленту. Деньги, что причитаются за бессарабских скакунов, ваши. Ты что, брат Забар, как на поминках все раздаешь? Поделите поровну с бабулей. Ох, и получу я с него денежки. До последнего гроша. Забар, мне ничего не надо. Я поеду с тобой в Галицию. Хорошо? Нет, брат бабуля, нет. Поезжай-ка ты в мой табор. И отдай сестре. Храни, брат бабуля. Возьми, возьми. Ну, выпьем на прощание. Да ты что, брат, собрался умирать, что ли? Тавес Бахтало. Прощай. Налюбишься, вернешься. Давай. Ну, идите, идите.
сынок. Прости. Вы Луйку Забар? Да. Вы арестованы. Руки за голову. Встаньте. Рассчитываться надо, парень. Вот что бачу. Береги кобылицу, я вернусь. Хорошо. Отдай платье барышне и низко поклонись. Слушаюсь. Это вам, барышня, примите. Да встань, миленький, не мучайся. Да встань, встань! Отдай мне свою дочь, Данила. Или продай и возьми все, что хочешь. Это, барин, только паны все продают от свиней до совести своей. Ничтожество. Что же ты, высокоблагородие, с ничтожеством связываешься? Ну, прости меня, прости, солдат. Я не хотел обидеть. Ни тебя, ни ее. Привычка трудное дело, барин. Я к тебе с поклоном, к тебе, цыгану, а ты? Где же твое благородство, солдат? Нет у меня благородства, ваша милость. Ничего нет. Есть только дочь, Рада. Все, что есть. Ах, барин, барин, сделай душе моей приятную. Чего тебе хочется? А сделаешь? Сделаю. Слово? Слово. Пусть Буча платье наденет. А? Буча! Оу. Ну-ка, надень платье. О, чилап! Телепах! Он габан! Приходи ко мне в имение. Завтра же. Приходите все. Поговорим. Вот, солдат, не помешает. Меня зовут Силади, Антал Силади. Буча, отнеси деньги барину. Ага. Ну, быстро. Зачем? Уйди с глаз моих. Ай, вы простите мою смелость, барин, но вы добрый и светлый человек. Дык! Ай! Не приходите сюда, да не связывайтесь с ними. Дык ножами разговаривайте, вы сами видите. Сын мой, Всевышний наказал нам заботиться о душах землян, но не здесь, на земле, наступает исцеление души грешной. Ты, сын мой, ел хлеб беззакония и пил вино хищения. А ты знаешь, отец, какое оно сладостное вино хищения? Кто ты, дьявол или слабоумное дитя? Я Зобар, первый иконократ на свете, ваше священство. Больше вам нечего мне сказать. Домой бы надо попрощаться со всеми. Лошадей погладить, поплевать им в морды, чтоб не сглазили. Вина хищения глоток не мешало бы. Спаси его душу, Господи всемилостивый.
и тело тоже. Господин Патер, молите Господа Бога о моем спасении. Я вам лучшего коня на свете приведу. Открыть? Открой. Привет, брату Мельнику! За деньгами я, барень, за деньгами. Ты уж извини меня, конечно. Какие деньги? Законный барин. Старый должок, брат Балент, имеется. Не, брат, я тебя запомни. Ну, не серчай на меня. За бар уехал, велел мне долг получить. Не с тобой я дело имел, не с тобой буду рассчитываться. Что-то ты не ласков, брат Мельник. Хоть бы в дом пригласил. Венцом угостил бы, а? Не время венца распевать. Знаешь, брат Мельник, не дашь денег, коней уведу, за тисы продам. Румынам, гуцулам, а может, своих не досчитаешься. Такой я человек. Ну что ж, забирай. Ай, прогадал же ты, барин. Ай-яй-яй. Вот они, мои милые. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Невестушки мои миленькие. Вот это приданное. Теперь и жениться можно. Вот вы мои хорошие. Пойдем домой. Вот мои. Идем. Что же вы, сукины дядь? Припрячь, а ночью выбросишь в тиссу. Радуешься моему приезду? День добрый, цыгане. Доброму гостю всегда почет. Барин, окажи милость. Эй, вы, люди добрые, обращаюсь к вам, как к равным. Перед Богом и вами совесть моя чиста. Отдайте мне девку в жены. Все поделю с вами. Все. Богат я крепко, Данила. Эй, вы, старики, чего вы молчите? Ну-ка, дочь, тебе отвечать. Говори. Добро пожаловать, барин.
Сам рассуди, барин. Гнездо твое для голубок и для воронья. Ну, кем же я стану, ежели войду в него? Я долго думал, Рада, перед тем, как прийти сюда в третий раз. А не надо было приходить, барин. Счастливой и долгой жизни тебе. Куда ты идешь? На край света, барин. Зачем? Чтоб дойти и вернуться. Что вы за люди такие? Чего вам нужно? А ничего, барин. Ничего, кроме дороги. В дорогу. Не серчай, барин. Время залечить. Будь ты проклята, и кровь твоя, и дни твои пусть прокляты будут. Прокляты. Прости его, Всевышний грешный. Барабанщиков. Барабанщиков бы сюда. Золотые камзолы, как в прежние времена. Видела казнь в Магдебурге. Ах, какой это был спектакль. Незабываемо. Под стать коронацией. У нас пока это мерзко и тривиально. Провинции, господа. Здесь даже удавить человека и то не умеет. Доносы пишут с орфографическими ошибками. Красотки местные смазывают волосы гусиным жиром. Господин бургомистр, будем читать приговор. Кому и зачем? Мы не Коперника собираемся казнить, а Конокрада. Пропустите меня! Господин бургомистр, помилуйте его! Господин бургомистр, прошу вас! Убрать! Прошу! Нет! Нет! Помилуйте! Помилуйте! Караул! Раз! Раз, два! Раз, два! Раз, два! Налей! Бум! Стой! Прекрати чихать, сволочь! Непременно прекращаю, господин бургомистр! Непременно! Продажные шкуры! Господин бургомистр, это же я ради вас, чтобы он не раздражал вас больше своим чиханием! Прикажите им отпустить меня, я все сделаю сам. Сам! Хорошо. Отойдите. Отойдите! Жду ваших распоряжений. Заканчивайте поскорее. Слушаюсь. Ну, голубчик, давай. Мыло дать? С мылом-то легче. Для себя прибереги. Господин бургомистр. А это еще что такое? Не знаю, господин бургомистр. А кто его сюда привел? Непонятно. Убрать! Слушаюсь. Уведите клячу. Эй!
язычники! Вегетарианцы! Фу, Господи, благодарствую. Береги мою грешную душу. Забар. Руби, чудра. Thank you.
одно и то же получается. Четверо нас было. И вся земля казалась вот на этих ладонях. Двоих убили. Да Лимон как сквозь землю пропал. Теперь моя очередь. Так. Вот ты посмотри сюда. Всюду я на твоем пути. Вот дорога. Вот ты крестовый. А вот всюду поперек твоей дороги я. Нарядная трубка. Польский пан подарил. Говорит, золотая я. Все вы золотые. За кроху золота друг другу горло перегрызете. А двое из вашего табора в наш табор перебрались. Двое наших подлецов прибавились к вашим подлецам. А может, я и в самом деле золотая? А? Ох, и любишь ты себя. А кого любить, Забар? Кто меня полюбит так, чтоб зазвенела я, как стальной клиночек? Эй, ты не кури. Почему? Здесь святые, а при святых нельзя. Почему они святые? Они долго мучились. При жизни, понимаешь? А я тоже мучаюсь. Я, знаешь, как мучаюсь. Значит, я тоже святая. Смотри на меня так, Забар, не смотри. Голова закружится. Тебя люблю.
еще и люблю волю, Луйку. А волю я люблю больше тебя. Но не жить тебе без меня, Луйку, как не жить мне без тебя. Будешь ты моим душой и телом, Луйку? Твои слова, как сети рада. Расставляешь ты их передо мной, и куда ни иду, путаюсь в них и падаю. А вдруг я вырвусь? Что тогда будет, Рада, а? А ты не слеп, Забар? Вся земля сетями опутана. Каждый расставляет сети. Кто искусно и честно, а кто грубо и подло. И никому своих сетей не миновать. Ай, ждут тебя мои поцелуи да ласки, Забар. Ай, крепко буду целовать я тебя. Забудешь ты и степь, и стук копыт твоим ушам не будет мил. Завтра ты покоришься мне, как старшему. Поклонишься мне в ноги перед всем табором и поцелуешь правую мою руку. И тогда я буду твоей женой. Потом придет наша ночь. Я приду к тебе, вся нагая, как в день рождения, и мы заново родимся, Луйку. Подойди ко мне. Печать моей любви пусть ляжет на думу твои, на сердце твое, на руки, ласкающие меня. Пей. Не пугайся меня, Луйку, не пугайся. Я-то была красивей твоей Рады, да, Лалы? Где? Где Рада? Уехала твоя Рада, уехала, драгоценный, уехала. Как только солнце взошло, тронулись они в путь. А ты почему здесь? Ожидаю скоро первого инея. Вот наберу трав, и тогда к ним туда поеду. Травы перед смертью, милый мой, ядом наполняются. Куда они поехали? Им до перевала надо. На Буковине останутся, там стоять будут. Суета. Все суета. И страдания твои суетные. Я наварю тебе зелья. Выпьешь, крепче будешь. И забудешь свою Раду. Забудешь море.
Забар, на погибель свою едешь. Что тебе дать? Мне ничего. Я отдохну и уйду. Ну ладно, посиди. Сегодня заходит только лишь посидеть. Проклятая пятница. Что загрузил море? Иди умойся. Джаморе. Айме сарендир. Матедир. Да проснись же. Эй, кочмарь, налей 4 корчаги вина и приторочь к седлу. Все сделаем, Забар. Сегодня будем гулять. Ай, Мэри Мато, Мато, Мато. Ай, Матулита, матунене, ай мы сарыли ты ромалы, матуди. Пейте, ромалы!
Поведи меня к ней. Будешь моим шафером. Забыл. 3 замка я тебе наказывал носить с собой. 1 к устам, 2 к сердцу, 3 к помыслам своим. Сломаны замки. Поведи меня к ней. Эпа. Эпа. Ты, Забар, конечно, привык усмирять лошадей. Да только лошади попадались тебе шелковые. Точно. Все так. Послушай, Данила, горячему коню стальные удила. Отдай мне дочку в жены. Возьми, Забар, если сможешь. Чему быть, того не миновать. Ибо нет такого коня, на котором от самого себя ускакать можно. Беру тебя в жены, Рада. Перед своей честью. Перед отцом твоим. Перед нашими братьями и сестрами. Надел узду, надел узду. Какой молодец! Дурак ты. Что дурак? Посмотрим, кто на кого надел. Послушай, Рада, воле моей не перечь. И помни, вольный я человек, и впредь буду жить так, как хочу. Ромале, да кханьте сава муж баро, а? Чем же это все? Да что здесь смешно? А лучше переячь, в седле-то ты лучше держишься, Забар. А, я отвык от грешной земли. Да зачем все делаешь, эта девушка? Ну, зачем делаешь? Это же мой лучший друг. Прошу вас, помогите мне. Да пошел ты! Заглянул я этой ночью, братья Ромалы, в сердце свое. И понял, что нету там места старой вольной жизни. Рада живет там. И только. И решил я тогда, братья Ромалы, поклониться ей в ноги. Так она велела, чтобы все видели, как ее красота покорила Забара, который до нее играл с девками, как кречет с утками. Эх, Забар, Забар. Не уходи, чудра. Посмотри же, как Забар будет вашей Раде в ноги кланяться. Речь твоя долгая, Забар. Ничего, не торопись. Так вот какие дела, братья. Руку. Руку. Нет, Забар, поклонись мне в ноги и поцелуй правую мою руку, как был уговор. Руку? Нет. Забар! Эй! Мама. Я знала. Данила! Данила!